Я уже показывал вот такие розетки со стеклом, да? У них нет телевизионного гнезда. То есть оно есть отдельно, в одной рамке. А сюда оно не помещается, не подходит. И я делаю вот так, розетку отрезал. И через гайку делаю гнездо. Вот таким сверлом высверлил, сколько мне нужно по диаметру. Вставил и гаечку затянул. И все, и будет вот так вот телевизор. Поэтому как-то вот так вот. Всем добра.